Место выполняется управление экспериментальным двигателем. Вот это руль, которым задаются режимы работы двигателя. Все параметры работы двигателя экспериментального выводятся на экран ведущего инженера. Все необходимые параметры. Все, что видели там, все те же параметры, что мы видели там на управлении. Да, совершенно. Это один компромисс. Вопросов, замечаний. Пока все в штатном режиме. Спасибо. Программа выполнена. Да, программа полета полностью выполнена. Это летающей лаборатории испытывались двигатели ТВ7-117СТ для самолетов Ил-76 и Ил-76. Потом на этом испытывался двигатель РК-93 сверхвысокой степени. Сегодня дошли до крейсерского режима. Вот сейчас, через 2 часа будет уже все, мы расшифруем напряжение. Да? Но на Земле у нас было где-то самая опасная точка, там 4 килограмма на при норме 12. Вот сейчас мы полетаем,